Нам не хватает времени на маму. Мы все спешим, у нас всегда дела. Решаем то свою, то чью-то драму, и мама понимает нас всегда. И в нашей жизни до всего есть дело, но от своих забот нас бережет. И о болезнях так молчит умело, а по ночам тайком лекарства пьет. Мы говорим так много, но о главном нам не хватает времени сказать. Украдкой чмокнем в щеку нашу маму. Все, мамуль, мне пора бежать. И мама суетится, провожает и перекрестит на дорожку нас. Не спит ночами, молится, страдает и слезы утирает с грустных глаз. А много ли и надо маме нашей обнять, прижаться к шелковой щеке? Ты так нужна мне, хоть я стала старше, припасть к уставшей ласковой руке. И мама засияет, словно солнце, и так легко вдруг станет на душе. Спеши скорей, покуда сердце бьется, чтобы не жалеть, что опоздал уже. Мамуль, мы очень-очень-очень сильно тебя любим. Ценим тебя и гордимся тобой. Спасибо тебе и папе за все то, что вы делаете для нас на протяжении долгих-долгих лет. Мы очень вас любим. С днем рождения, мамуль!